7 червня відправив Офіс президента звернення. Читайте повністю текст звернення. 14 червня подивився відхилено. Ось таке заб'єте весь сценарій, по якому наша війна ведеться. Все з фільмів. Дивіться і ПСО. Вони тут навіть не скривають, що це їхні. Ось написано: окупує. Да не окупує, просто українці самі розберуться. І... 97% проголосує за російське гражданство Чека. Це вже було, люди добрі. Тут не одне і змірення времени. Зачем ці жертви? Тобто українська правда це написано це, це сценарій. Тобто, нічого общого з правдою. І правда, вона одна. Ну, зовсім з українською нічого общого. Це мої коменти. Тобто, верхній теж мій. Це заранше замініровано. То есть, что тут непонятно, кто нас бомбит. Наши щирые друзья, это те, что себе джентль строят, те, что за океаном. И какие сделки с пришельцами, то есть с зелеными человечками. Да. Ах, Путин, ах, как мы любим все тебя прочти ты стих мой до конца. Мы тайны свято бережем, мы сильным твоим ложимся, мы сильным твоим стоим. Тебя ведь любят все, и стар, и мал, Кто повидал войну, а кто не знал. Подумай сам, наверняка, что место лучше, чем война. А сколько к нам таки дал, и были мы, как сколько ж горя ты послал себе и нам, и всем судьба. Вы, женщины России, вы матери своих солдат, прошу, мою я на коленях и заберите своих ребят. Мои сыны, они ведь дети, и солнце светит, благодать. Кто вас просил на Украине? святую землю здесь тортать. А Путин, ты прекрасный малый, какой же диалог тебе сидит? Не уйти у Бога ты не веришь, и Матерь Божья ты не стыдишь. Зачем ты в церковь тогда ходишь и со свечой там стоишь? Зачем народ то свой позоришь и нам больно и все грозишь? Устал отец, ты возмутился. Сын мой, тебя ведь разум замутился. Ты руку дружбы протяни, скажи, Украина, прости. Прости, прости, как смотрит. Прости, Украина свята. Прости, Россию агрессивно. Прости, любимая сестра. Подумай сам, возьми за разум. Войска домой все уведи. Да посмотрят все с любовью в Глаза бесстыжие твои. Когда Богдан вас соединил, Минечный так тогда просил. Любви и мире вы живите, Друзей на свадьбу всех зовите, И будет толок в стране. А будут внуки, и не будет, Все прямо скажут им глаза, А дед и Путин малый. Врагом народа бел тогда. Подумай сам, Ведь ты с невестой, А придет время, Придет час. Какой бы не был ты богатым, На смерти и Ты не дашь. В смоле горячей кипят ты будешь, И в рай ты точно Не пройдешь. Запомни, друг, ты нас сердечный, Своей смертью в земле сырой лежат ты будешь, а здесь сады сирень села. Запомни ты-то навсегда, что мир-то лучше, чем она. А можно ищешь и так. Зачем ты в церковь-то проходишь и со свечой там стоишь? Зачем народ ты свою позоришь и Він oh, no. right. був написаний у 2014 році, а ну, відео знято в 2018 році. Тобто після інтерв'ю Такару Карлсону мама сказала, Путін хороший дядько. І цей, як би сказати, особливо як подивилися, то як в наших новостях подавали X59, як у Дніпропетровську, жилий дом попало. Тобто... 15 січня 2023 року реально правосяки підірвали той дом. Тобто це місто стало, як то кажеться. Дивіться така ситуація. У кого разом якщо помутився, так це в нашого Зеленського устроїв геноцид українського народу. Люди, розповсюджуйте це відео. Прости мене, мама.